Новым годом и Рождеством! Желаю исполнения твоих желаний, мирного неба и крепкого здоровья. И как в этом маленьком бокалчике, наполненный до краю, желаю тебе и твоей семье яркой любви, много радости и счастья. С Новым годом! Ты еще здесь и трезвый. Тогда лови бонус в виде поздравлений от музыкантов, которых я записывал в этом году. Еще раз с Новым годом. Здравствуйте. Мы не умеем говорить красиво и не знаем, как там фраза была известна, что с ней. В общем, с Новым годом, господа, с Новым годом. Мы вас всех очень любим, хотя и не знаем. Ну, может быть, как-нибудь будет время познакомиться. В общем, счастья вам, удачи, денег, любви. В общем, всего самого лучшего в этом 22-м году. Не болейте, главное. Пусть коронавирус уже уйдет куда подальше и не мешает. Сядем. Дорогие друзья, поздравляю вас с наступающим 2023 годом. Всем любви, радости. Пусть все плохое, что было в этом 2022 году, останется в 2022 году. Вот, все самое лучшее перейдет в Новый год. С Новым годом! Дорогие друзья, люди, поздравляю вас с наступающим 2023 годом. Желаю вам здоровья. Пусть 23-й год будет успешным для всех, удачным. И мы будем чаще собираться с вами на разных площадках, в разных городах. Ребят, привет. Поздравляю вас с наступающим 2023 годом. Если вы меня слышите, всех, кто остался жив, вот, то это пункт сопротивления. Подайте сигнал, мы прорвемся. Ребят, я надеюсь, что кто-то еще остался жив. Дорогие соотечественники, этот год был преисполнен трудностей, потрясений различного рода. Но мы выстояли. И выстоим и дальше. Что бы ни случилось, не теряйте бодрость духа, слушайте хорошие песни, читайте хорошие книжки и любите друг друга. Ваш Паш Пиковский. С новым 2023 годом! Дорогие телеслушатели, от всей души поздравляю вас с наступающим 2023 годом. Желаю вам счастья, творческих успехов и здоровья, как у героев порнофильмов. Друзья мои, очень сложный был год предыдущий. Ватсон, храм Агай. Но следующий год, он будет лучше, блин. Он будет лучше. Значит, я вас поздравляю с тем, надо верить в то, что следующий год будет лучше, иначе ни хрена у нас не получится. Надо верить, что следующий год будет лучше. Значит, у вас 2023 год. Все. Но у меня подруга. Всем привет. То есть она. Друзья, от имени всех ребят из группы «Прощай, романтика» поздравляем вас с наступающим 2023 годом. Мира, тепла всем вам. Света, добра, совести. Будьте светлыми, добрыми, хорошими, правильными. Мы победим. Поздравляю, Гост Белгород, с наступающим 2023 Новым годом. Пусть у вас все будет хорошо. Давайте договоримся, что Новый год мы обязательно хотя бы раз встретимся вот в этом классном Хамильтонс-пабе. С Новым годом, друзья!
Друзья мои, в канун нового 2023 года хочется пожелать всем большой вселенской любви, терпения, здоровья и самообладания. Те качества, которые, бывает, мы теряем. Вот. Я надеюсь, что в новом году возникнет у нас у всех гармония. И хочется еще пожелать всем слушать хорошую музыку, потому что без музыки наша жизнь будет гораздо более пресная, серая. А так мы будем вместе с вами раскрашивать ее всеми цветами радуги, друзья. И с Новым годом! Дорогие друзья, мы поздравляем вас с Новым годом, желаем вам всего хорошего. Говорящая фотография Дмитрий Дудов, Владимир Ростовский, Александр Сергеевич. Дорогие друзья, меня зовут Максим Аншуков. Я всех поздравляю с наступающим Новым годом, с наступающим Рождеством, с наступившими со всеми. В общем, будьте счастливы, дорогие друзья. Мира вам всем, удачи, благополучия, семейного счастья, тихого семейного счастья. Ура, до встречи на концертах. Виват. Ну что, братцы, привет. Сегодня еще пока. 22-й год. Выдался он непростым. И я очень надеюсь, что в 23-м году нам удастся перебороть все наши невзгоды. Да, и наконец-то возобладает, ну, хоть какой-нибудь интеллект у наших политиков, и мы обретем с вами мир. Я желаю вам всем и на этой, и на той стороне мы все должны дружить. И сейчас самое время для того, чтобы помириться, забыть все обиды и попробовать друг друга простить. Это я, Костя Куляс, вокалист группы «Анимация». Всем привет, друзья! Находясь в условиях огуречного квартирника и чувствуя у себя на голове попку огурца, поздравляю вас с Новым годом, наступившим, наступающим, происходящим. И чтоб этот Новый год принес вам много хорошего, радостного, приятного, чтобы все были здоровы и по возможности счастливы. Ура! С Новым годом!